Приветствуем вас на нашем канале интернет-магазина Печки.су. Сегодня мы расскажем вам о печкамине Краткий Тор. Продукция данного производителя очень популярна, продается в 56 странах мира. Печкамин Краткий Тор – это стальная отопительная печь геометрической формы с угловым жаропрочным стеклом, выдерживающим температуру до 800 градусов. Герметичность дверки достигается за счет жаростойкого шнура, который проложен по всему ее периметру. Также на дверке предусмотрено отверстие для циркуляции воздуха. Топка, отделанная самоочищающейся керамикой, имеет внутри чугунную колосниковую решетку и удобный зольный контейнер для более легкой очистки печи. В верхней части топочной камеры установлен зуб-отбойник, за счет которого увеличивается теплоотдача и происходит более экологичный выброс продуктов сгорания. В качестве топлива необходимо использовать дрова, а хранить их можно во встроенном дровнике. Для удобного монтажа предусмотрены задние и верхние подключения дымохода. Печь выглядит шикарно как снаружи, так и внутри. Мы рекомендуем печи Краткий, так как данный производитель заботится о предоставлении клиентам безопасных и эффективных продуктов.